Здравствуйте, товарищи! Небо утреннего стяг, в жизни важен первый шаг. Слышишь, реют над страною ветры яростных атак. Я начала меньше стесняться таких выходов на сцену, например. Это мой первый объемный спектакль. Мы, правда, почувствовали себя артистами. Благодаря спектаклю, особенно репетициям, я стала более ответственной. Я стараюсь быть более внимательной, потому что там очень важна внимательность. У меня улучшилась речь, актерское мастерство. Я раньше вот даже не мог поверить, что я смогу в таком спектакле играть. Я могу сказать, о чем этот спектакль для меня. Это такие мои и ребят галлюцинации по поводу Иванова и истории Иванова. Это наш итог работы с агитационными ситцами. И все, что есть в этом спектакле, все выросло из темы агитационных ситцев, размышлений над ролью Иванова в советской истории, в революционной истории, над сравнением каким-то Иванова сейчас, прошло 100 лет, и Иванова 100 лет назад. И, наверное, для меня это такая попытка предложить горожанам увидеть свой город немножечко с другой стороны.